сейчас говорить после таких показ... Моя ситуация не настолько, конечно, ну, ужасная. После так... таких историй у меня, то есть, у меня, конечно, да, как люди, содержавшие меня там, они говорили, Маша, у тебя здесь курорт. Ну, конечно, на сравнению наверное, вот со всеми этими историями, все было хорошо, то есть, ну, если там какие-то было давление, оказывалось, то оно было таким незначительным, то есть там какое-то там моральное, может быть, какое-то физическое, но это было все незначительно, и это было, ну, то есть, мне очень повезло то, что я девушка, и мне всегда говорили, Маша, тебе повезло то, что ты девушка, ты маленькая, худенькая, тебя жалко. Ну, вот, спасибо моим родителям, то, что родили меня девушкой, поэтому... Ну, содержание, да, это было очень тяжело. Точнее, что я была задержана? За то, что я, мой знакомый Юра, журналист, я думаю, уже сейчас эта ситуация очень известна, он попросил меня сфотографировать частные домостроения. То есть в переписке уже это все многократно повторялось, там фигурирует, я у него спрашиваю, а что там. Это частное домостроение, то есть обычные жилые дома оказалось, что это не просто частные жилые дома, это казармы ополченцев в городе Луганске, в котором, в принципе, я проживала до момента моего задержания. Мне было предъявлено обвинение в диверсионной деятельности. А, и я фото... Мне предъявили обвинение в диверсионной деятельности, поскольку потом по этому району был произведен огонь из залповых систем смерч или урагана, точно не знаю. Но факт в том состоял, что эти фотографии я не передала, и мне, в принципе, даже это не вменялось, передача. Но каким-то образом они сказали то, что я каким-то образом причастна к этому. Вот. Ну, условия содержания, конечно, были значительно лучше. Была то есть. Ну, я не могу, конечно, сравнивать абсолютно И после таких историй, когда я буду говорить о том, что мне было тяжело морально. Ну не знаю. И что я хочу сказать, самое главное, это действительно, не забывайте людей. Вы знаете, когда я находилась там, была. Сложнее всего, когда кажется, что все про тебя забыли, все, все живут какой-то своей жизнью. Вначале я помню первый раз, когда я услышала о том, что какие-то люди собрались под администрацией президента в поддержку меня. Мне было. Мне было приятно, то есть люди, окружавшие меня, они. Ну да, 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 это здорово. И журналисты Life News начали говорить, ну что ты думаешь, у всех своя жизнь, никому нет никакого дела, то есть сейчас подумают, вспоминают о тебе, со временем забудут, у всех свои дела, у всех свои семьи. Я понимала, что да, наверное, забудут, и моя ситуация где-то так опять же потеряется, я получу от 8 до 15 лет, и знаете, так... Ты живешь, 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 ты строишь свои планы, а потом какие-то люди решают, что надо использовать тебя для каких-то своих целей. Я тоже приводила многократно этот пример, что по какой причине я была задержана. То есть все люди, которые меня Мы общались, все понимали, что я не виновата. Все это открыто мне говорили. Мы понимаем, что ты не виновата, ты, в принципе, хороший человек, но извини, у нас как бы вот, вот так. Так должно быть. И я приводила пример, что вот в зоопарке нет слона. Ну, то есть нормально меня обвинили в том, что я координировала работу правого сектора. Нормального слона найти очень сложно, потому что он очень дорогой в зоопарке, то есть африканский слон. А, то есть правосека нормального, как они говорят, найти сложно. приходится вот так удовольствоваться тем, что есть. То есть у меня были фотографии с символикой правого сектора. Это означало то, что я координировала работу вообще всей, всей этой организации в Луганской области. Люди прекрасно это все понимали. Я говорю по поводу слона, что взяли вот такое, знаете, маленькое такое пони, прилепили ему такие поролоновые уши, прилепили ему хобот и, знаете, сделали такого антигероя. То есть все проблемы в нашей республике из-за того, что ты, из-за тебя. Поэтому я хочу поблагодарить всех людей, которые, знаете, в течение всего этого времени не забывали обо мне. Всегда мои знакомые, сейчас я уже узнаю о том, что очень много людей писали, звонили, как могли, донимали правительство и Украины, и правительство самопровозглашенных республик. И я очень благодарна всем, всем, всем людям. Я, оказывается, сейчас это, наверное, сотни людей, которые переживали, которые не давали покоя. Всем, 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 всем структурам, которые, возможно, есть. И только сейчас я это я узнаю, но на, на тот момент даже такие малые крохи, которые были, я очень, они очень-очень-очень поддерживали там. Это, знаете, давало какой-то глоток воздуха, что ты, что ты кому-то нужен. Да, иногда казалось, что все бесполезно, что все напрасно, что все твои мечты там, о, о свободе, это все... Знаете, как, сколько, сколько было обменов, срывалось. То есть, да, меня поменяли вот 3 марта, буквально недавно, как раз перед моим днем рождения. Я очень благодарна. Я тоже молилась Богу. Я говорю, Господи, я так хочу до дня рождения. Я говорю, я, я не знаю, это реально или нереально. И я, ну, я молилась, говорю, Господи, помоги. Наверное, действительно. Вот если бы не молитва, я, бы, наверное, тоже бы с ума сошла, потому что, знаете, тоже постоянно одиночество, постоянная тишина, тишина, тишина. То есть, да, хорошо, у меня, благо, у меня была литература, у меня была возможность, допустим, там изучать языки, у меня была возможность читать книги. То есть я чем-то могла заниматься, но морально это было очень угнетающе. И я всегда говори, молилась, я говорю, Господи, помоги как-то это все пережить, помоги морально, удерж... подкрепи, потому что, ну, все равно, знаете, сейчас уже можно расслабиться, сейчас ты уже девочка, ты уже можешь там красить ногтики, ты можешь там, знаете, там какую-то прическу делать. На тот момент это было вообще что-то нереальное, это так хотелось, знаете, просто быть слабой, не бороться, не, не чувствовать себя, что ты должна противостоять всем, людям, которые тебя ненавидят, которые считают тебя каким-то, знаете, какой-то убийцей. И вы знаете, перед тем, как меня поменяли за один день, я читаю Библию, я хочу просто поделиться, я хочу вдохновить людей, чтобы люди верили в Богу, обращались к Богу. Я читаю Библию, и там мне попадается стих. «Скоро пленный будет освобожден, и не будет в яме, и получит вдоволь хлеба». Или что-то около что-то вокруг хлеба было сказано. Я говорю, господи, ну, наверное, скоро, да, когда-нибудь через месяц, через два, через три, наверное, ты меня когда-нибудь освободишь. И буквально через два дня меня меняют. Хотя сорвавшийся обмен, я думаю, то есть один обмен сорвался буквально за неделю до этого, и сразу же произошел обмен меня. И вы знаете, это было вообще, это было большое чудо. Поэтому я, я хочу сказать людям, чтобы всем... Надо тяжело, чтобы молились, чтобы обращались к Богу. И Господь всегда поможет. Спасибо, Мария.